Вон какие лягушачьи эти икры. Шлепает. А, сейчас папа попрет. Сейчас все будет. Вон чечение какое. Проехал! На тот? Не. Вот туда надо пятачок накинуть, да. Заебись, хорошо. Вот сюда. Макс, ты когда снимаешь, не надо вот это делать. Туда-сюда, вниз. Здесь, да? Ну что, кстати, не поехал? Кинь мне топ, а ты вот этот трубите все, и вон ту. Да, да. Это еще хуже. Ты сейчас знаешь, что получится у тебя? Ты сейчас вообще, если скачешься в эту клею, пиздец будет. А я одной клеей поеду. Зря. А что? Нормально. Все, давай я вырублю. Иди. Давай мне дальше. Все, иди. Вот. Да, да. А? Ну что, Серёнька, как? Заебись, ты даже не намочился нихуя. Сейчас поклею. Нихуя. Там редуктором крутить легче. И у него, видишь, вот такой мост сзади, а у меня плюшкой, блядь.
если так... Снимай, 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 снимай. Снимай, снимай, снимай. Всё. Иди снимай поближе, подойди. Снимай, снимай. Давай, Сергей. Ну, не знаю, буханка не ковырнулась. А по клиенту боишься, да? Я думал, что он ковырнется. Пап. Смотри, как клеял туда. Погоди, говорят. Снимай, иди вон туда опять встань, и оттуда будешь провожать его сюда. Я похуже ездил вчера. Провожай его. Ну я уебался. Фига себе замял. Лицом, блядь, сюда вышло. Назад. Это ерунда. Это да, понятно. Это нахуй выкинешь. Вот так. Колеса выкинь колеса. Давай, давай. Ой, и назад давай. А тебя-то выкинул вот туда здесь. А я бы специально уходил от него. Вот туда выруливай, да. Да, вон, видишь, прият моя. Ага. Я знал, что я вижу, я поэтому... Я и не мог выйти туда. Он же видел, я он. Ого, пап, смотри. Пол... Это нормально. Да. Я был.